Друзья мои, пару недель назад случилась пренеприятнейшая вещь. Дверь задняя, правая пассажирская, начала хрустеть и открываться, закрываться со значительным усилием. Первым делом выкручиваем закрывалку. Так, ну первым делом надо снять ручку. На граньке легко и просто. Берем ее вот так вот сюда, нагибаем. И вот это вот, прямо вот за эти места, вот видите, вот она, раз. И все. О, май гарабл, ничего себе. Смазочки не пожалели. Снимаем дверную карту. Друзья, если вам нужно видео, как подробно снять дверную карту, напишите в комментарии. Я обязательно сниму полный обзор. Так, ну что, головкой на 10 откручиваем фиксатор от двери. Головкой звездочкой Е10 откручиваем фиксатор от кузова. Теперь самое главное, не забудьте, чтобы порывом ветра вам дверь не загнули. Очень аккуратно. Короче, что-то ему тут плохо. Получается, он завален, кривой, как будто вот там что-то отлетело. Получается, вот, да, он завален сюда. Получается, вот здесь это, а здесь нету, да? Ну, сейчас попробуем вытащить. Так, ну что, видим, что здесь вот у нас есть какая-то шайба, вот, да, которая выходит. А с этой стороны ее уже нету. Хотя не знаю, что-то непонятно. Здесь так, как будто не знаю, не могу сказать точно, сломано что или не сломано. Вообще непонятно, если честно. Но думаю, придется заказать новые ограничители, тогда уже сможем понять, что к чему. Потому что вот, ну, судя по этой стороне, вот тут ямки, а с этой стороны уже как будто как выработка какая-то непонятная прям. Как будто убита, да? То есть здесь вот ровненько, ямка, ямка. Два положения. А здесь, вот именно с этой стороны, вещь непонятная. Такое ощущение, надо сейчас будет в двери поискать, как будто вот там, вот в этой хрени должен быть белый вот такой вот, как вот здесь вот материал, и он вот в этой области якобы стоял, скорее всего он вывалился. Так, получается, все-таки я его до этого. Смотрите, в чем приколюха. Здесь вот стоит мощная пружина такая, и там, я так понял, есть что-то типа шарика, и оно вылетело, и получается мы сейчас скребем непосредственно пружиной по ограничителю. То есть вот эту вот хрень я просто выудил отсюда, и вот она вышла пружина. Ну и так как этот скрип мне как таксисту вообще не вжило, новый ограничитель уже заказан, поэтому я просто удаляю эту херню и оставляю только нижнюю. И думаю, уже такого дикого скрежета не будет. Интересный момент. Вот так снимается. То есть вот так, как он стоит, его снять будет нельзя. То есть мы его, когда откручиваем, поворачиваем, вытаскиваем и вставляем вот так, потом только
Ну, дверь закрываться легко. Похрустывает, конечно, но уже вполне адекватно. Ну что, получается, у нас там стоит специальный сухарь, который заходит в пазы, и он вылетает и начинает шкрябать непосредственно сама пружина. Пружина довольно-таки мощная, и поэтому пока она там выедает, дверь сильно закусывает и хрустит. Еще момент. Друзья, не надо заказывать данные ограничители на маркетплейсах. Изучив ситуацию, я понял, что там какая-то торгуется откровенная паль. Поэтому заказываем в нормальном именно автомагазине строго по каталожному номеру. То есть каталожный номер для задних дверей вы сейчас видите на экране. Ну, а на этом все. С вами был таксист на гранте. Всем мира, добра и удачи.